Друзья, как только вы нашли в лесу рыжики, то сразу же разводите костер, потому что терпеть это невозможно. Сейчас я вам расскажу самый вкусный способ приготовления рыжиков. Итак, разводите костер, нанизываете на палочки рыжики и вот так солите. Надо посолить. Прям хорошенечко солить. Побольше соли. Не бойтесь. И все. И готовите. Смотрите только повнимательнее, чтобы не подгорело. Подальше от огня держите. И через 15 минут рыжики готовы. У них будут появляться такие вот капельки, сок выделяться будет. Через 15 минут у вас будут самые вкусные рыжики в вашей истории. Рекомендую.